Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас специальный выпуск проекта «Правильный подход», посвященный проблематике сна. Сегодня мы будем говорить о таком явлении, как детское апноэ. Мой сегодняшний соведущий Ксения Кешишева, главный редактор портала Lore Today, и наш приглашенный эксперт Латышева Елена, кандидат медицинских наук, врач, оториноларинголог. Мы сегодня здесь собрались, чтобы обсудить такую проблему, как детское апноэ. Мало кто знает, что такое апноэ в целом, поэтому первый мой вопрос к вам, Елена. Что такое апноэ и почему он так странно называется? Апноэ, если дословно переводить с латыни, это отсутствие дыхания. Как заболевание, апноэ сна характеризуется прекращением дыхания в течение сна, которое может быть вызвано разными причинами, согласно которым выделяют несколько типов апноэ. Одно называется обструктивное апноэ сна и связано с тем, что во время дыхания просвет дыхательных путей, где проходит воздух, он перекрывается на различных уровнях, и дыхание прекращается. Второй вариант – это центральное апноэ, которое связано с тем, что не происходит посыла нервной системы для дыхательных мышц и, собственно, дыхательных движений по разным причинам. И третий вариант смешанный, когда присутствуют оба типа апноэ. Собственно, у детей центральное апноэ в раннем возрасте считается даже порядка нормы, и оно регистрируется и не требует какого-либо лечения, уходит самостоятельно, а обструктивное апноэ с падением дыхательных путей является как раз серьезной проблемой. Елена, а как много людей, точнее даже детей, да, если мы сегодня говорим о детском апноэ, страдает в мире этим заболеванием? Обструктивное апноэ – достаточно распространенная патология в детском возрасте. По данным статистики, от 1 до 4% детей страдает этим заболеванием, и максимально оно в возрастной группе от 2 до 6 лет. Связано это с тем, что основной причиной апноэ у детей являются всем известные аденоиды и увеличенные небные миндалины. Как раз для этого возраста характерны их максимальный размер. Об аденоидах. Очень популярное слово, очень популярная проблема. Что такое аденоиды? Аденоиды – это название увеличенной глоточной миндалины. Все знают, что есть в полости рта, в глотке небные миндалины, которые гландами называются в народе. Такая же гланда есть чуть-чуть повыше, где, в зоне, где нос переходит в глотку, в носоглотке. И как раз увеличенная глоточная миндалина называется аденоидами. Угу. И как часто бывает такое, что аденоиды увеличиваются, что они больше, чем должны быть? И почему они вообще могут увеличиться? Аденоиды есть у всех детей. Точнее, не аденоиды, а глоточная миндалина, правильно говорить, есть у всех детей, у всех людей. Это нормальный орган, и увеличивается он вследствие того, что это орган иммунной системы. При встрече с микробами, вирусами, бактериями происходит иммунная реакция, в ответ на которую увеличивается количество иммунных клеток в органе, в глоточной миндалине, она увеличивается в объеме. То есть увеличение этой миндалины – это как защитная реакция организма на встречу с патогенной флорой, что позволяет создавать определенные иммунные клетки, иммунные вещества, которые формируют местный иммунитет, местный барьер. То есть аденоиды или миндалина, так или иначе, она есть у нас у всех. И то, что она увеличивается, это не, то есть это проблема, но не всегда. Не всегда. Да. Не всем надо удалять и так далее, как-то вмешиваться в эту историю. Да, да. То есть самое главное, что я для себя подчеркнул, то, что аденоиды пытаются нас защитить на самом деле. То есть у нас есть риски возникновения апноэ, я так понимаю, вот когда у нас возникает барьер, да, то есть это аденоиды, один из рисков. Какие у нас еще есть риски, не связанные с аденоидами и не связанные вот с видом апноэ, когда у нас барьер, который связан вот с отсутствием нервного сигнала? То есть аденоиды миндалины – это самая частая причина, основная причина развития апноэ. Другие факторы, которые могут быть, начнем с врожденных аномалий лица
челюсти, то есть уменьшенная в размере верхняя или нижняя челюсть, микрогнатия, микрогения называется, да, терминами, или смещенная назад. Есть определенные синдромы, с которыми дети рождаются, формируется определенная структура лица, которая предрасполагает к тому, что дыхательные пути будут более узкими и могут спадаться. Это уже зона работы челюстно-лицевых хирургов. Дальше проблема распространяется ниже. Апноэ может быть связано с уровнем языка, увеличенный сам по себе крупный язык. Бывает такое при рождении. Часто встречается тоже у детей с сопутствующими заболеваниями, такими как синдром Дауна и мукополисахаридоз. Есть еще одна миндалина, помимо небных и глоточных, которая располагается у корня языка. Ее увеличение, оно также может приводить к спадению дыхательных путей чуть ниже, на уровне гортани. И, наверное, последнее заболевание, о котором хочется упомянуть, называется ларингомаляция. Сложное название, но суть, если объяснить, это мягкая структура гортани, когда надгортанник и окружающие ткани при вдохе могут спадаться внутрь дыхательной трубки, да, и приводить, собственно, к обструкции. Это заболевание встречается как раз характерно для раннего возраста. У детей где-то в районе с месяцев 4 может выявляться. И если мы встречаем ребенка с жалобами на шумное дыхание, эпизоды остановки дыхания во сне, мы должны помнить о такой вот проблеме, как ларингомаляция, и обязательно посмотреть при обследовании, нет ли патологии на этом уровне. Ну, то есть, я так понимаю, последний случай связан с тем, что ребенок еще растет, и поэтому могут быть еще... Это заболевание, но, да, ну, можно сказать, как незрелость структуры, незрелость анатомии. И часто к возрасту где-то 1,5 лет считается, что ларингомаляция самоустраняется и не требует вмешательств, если только нету отдельных тяжелых проблем, да, то есть когда мы не можем ждать 18 месяцев даже у ребенка, если это тяжелая дыхательная недостаточность, то есть вот эти вот апноэ приводят к сильному падению значения кислорода крови, либо, так как рядом у нас находится перекрест дыхательных и пищеварительных путей, либо происходят проблемы с питанием у ребенка, поперхивание и прочее. Тогда наше вмешательство приходится производить, да, необходимо. Елена, правда ли, что это заболевание достаточно недооценено и в стране, и в мире? Наверное, об апноэ говорят где-то в последние 20-30 лет, как о проблеме, и действительно большинство публикаций, они все-таки относятся к западным авторам. В нашей стране, мне кажется, она стала актуальна, наверное, около 10 лет последних, когда мы говорим про удаление миндалин, про показания, например, к удалению именно в отношении с апноэ, а не, допустим, с воспалительными явлениями, такими как ангина. Вот. На Западе, например, считается нормальным, что если у ребенка апноэ, нужно удалить небные миндалины, независимо от того, в каком они в воспаленном, невоспаленном состоянии находятся. Связана эта проблема, да, с неосвещенностью, может быть, немножечко о такой патологии у детей среди, в принципе, лор-врачей. И с другой стороны, недостаточными возможностями для диагностики, да, для проведения исследования сна, проведения слип-эндоскопии, чтобы однозначно удостовериться в уровне, где происходит обструкция дыхательных путей. Ну и достаточно мало освещенности, в том числе в средствах массовой информации. Да, я бы сказала, что сейчас немало информации про апноэ у взрослых. Мы по разным телеканалам видим передачи про храп, про апноэ, насколько это серьезная проблема для взрослых, но, в принципе, для детского возраста не менее актуальное заболевание. А какие вообще симптомы или какие-то недомогания могут свидетельствовать о том, что пора бы уже обратиться к специалисту? Но я так понимаю, что основной такой звоночек, который может быть, это храп? Да, абсолютно верно. Храп – это первый симптом.
который говорит о том, что с дыханием во время сна не все в порядке. Мы также можем обратить внимание на то, как дышит ребенок ночью с открытым ртом, с закрытым ртом, да, то есть есть ли какие-то проблемы. Ну и в принципе сами эпизоды остановок дыхания во сне, они выглядят достаточно, скажем так, пугающие, да, родители переживают, и иногда ночами не спят еще и родители у детей, да, которые пытаются что-то сделать с ребенком, который перестает дышать по какой-то причине, пытаются его разбудить, растормошить. То есть здесь, в принципе, если такие эпизоды случаются, обязательно необходимо обратиться к специалисту. Я думаю, в целом мы обращаемся к родителям в большей степени, что если вы замечаете подобные явления, и банальный храп какой-то, может быть, сопение подозрительное и так далее. Если что-то смущает во время сна ребенка, не лишним будет обратиться хотя бы к лор. Я думаю, что это специалист быстро определит, что там не так. В беседе, возможно. В принципе, полезно иногда даже сделать видеодокументацию, заснять, как ребенок спит, как выглядит вот этот эпизод, который смущает, потому что на словах не часто родители могут передать и сказать точно уверенно, да, есть остановки. Бывает, описывают это по-разному, что ребенок задыхается, а потом просыпается, это удушье проходит, а нас лечат там ингаляциями различными, пульмикорта, да. Так или иначе, да, видео всем доступный видеодокументацию сейчас всем доступна, можно или прийти, аудио на крайний случай. Да, с телефоном показать. Вы всегда можете получить ответ и обезопасить себя от огромного количества неприятностей, которые могли бы вас ожидать. К каким последствиям может приводить, скажем так, халатное отношение родителей, которые не будут обращаться к специалистам? Недооцененное апноэ у детей достаточно выраженно оказывает свое влияние, в первую очередь на активность ребенка, причем с двух сторон. Если, допустим, взрослый, который плохо спит и храпит, он с утра будет просто сонливый, то ребенок, помимо того, что может жаловаться на сонливость, с одной стороны, вот это нарушение сна во время апноэ происходит фрагментация сна, да, то есть ребенок не уходит во время эпизода апноэ в глубокую фазу, чтобы запустить дыхательное движение, ему необходимо подбудиться, подпроснуться. И вот такие пробуждения, фрагментация сна, она потом сказывается, собственно, на его поведении, в частности, гиперактивные дети, неусидчивые, у которых нет возможности сфокусировать свое внимание, прислушаться к словам, иногда как раз является следствием того, что у них есть проблемы со сном. Помимо поведения, при длительном нарушении сна происходит изменение, отставание в физическом и психическом развитии, в частности, снижение темпов роста у ребенка, набор веса, то есть такие дети могут быть достаточно гипертрофичные, с одной стороны, если у них изначально не было предрасполагающего фактора в виде избыточного веса. Возможно нарушение строения скелетов, развитие деформации грудной клетки, формирование такого углубления, как воронки. И в тяжелых случаях нелеченное апноэ может приводить к сердечно-сосудистым нарушениям, нарушению ритма сердца, перегрузки правых отделов сердца, то есть такие уже серьезные изменения. То есть такой пациент может попасть к кардиологу, к пульмонологу, то есть, к сожалению, и ходить по такому кругу. Не всегда, пациент доходит даже до лора врача, особенно если у него, не дай бог, еще удалены аденоиды и небольшие миндалины, он будет циркулировать между пульмонологом, неврологом, то есть, и иногда это занимает достаточно длительное время. Да, которое нежелательно, конечно, при решении этой проблемы. Вы упомянули, кстати говоря, фазы сна. Подробнее о них можно будет вот здесь посмотреть по подсказочке, так как мы в интернете, здесь можно всякую разную
магию делать. Кто чаще обращается за помощью? Сам пациент, то есть в нашем случае ребенок, или все-таки его родители? Бывают случаи, когда, я так понимаю, чаще всего родители, конечно, обеспокоены, но дети это же и подростки, дети это и там, младшие классы школы и так далее, они же, были такие ситуации, что они сами обращаются, что вот у меня подозрение там, на какое-то нарушение сна. Я бы сказала, что, наверное, все-таки практически в 100% случаев это диагноз и даже жалобы со стороны либо родителя, во взрослом, да, уже человек, который спит рядом, супруга, например, который не может спать из-за храпящего мужа, уже потом выясняется присутствие апноэ. Также у детей, наверное, с тем отличием, что маленькие дети, да, они чаще всего спят с родителями, и родители это замечают, а, допустим, подростки, которые спят отдельно, понятно, что у них частота встречаемости апноэ реже, но она все-таки у них такая патология, такое заболевание тоже бывает, и как раз у них диагностировать его иногда бывает тяжелее и сложнее. К вопросу, то есть обращаются родители, жалуются родители, самому человеку иногда тяжело понять, хотя в некоторых случаях иногда пациент может просыпаться от собственного храпа, да, по его словам, и от ощущения нехватки воздуха. Наверное, это то, что в состоянии описать подросток, и на что пожаловаться. Ну да, я думаю, это связано. Если он испытывает периодически такие проблемы, то будет ему в различные моменты он просыпается, он будет понимать, что находить зависимость. Также могут начать сниться сны, где ты там тонешь под водой. Кошмарное сновидение, да. В частности, да, в принципе, это одна из причин. Мы также обсуждали это с другими экспертами, что наши кошмары могут свидетельствовать о том, что с нами что-то не так, подсказывать нам в какой-то мере. И то, что если вы задыхаетесь, вы под водой и так далее, это может быть свидетельством того, что у вас проблемы с дыхательными путями. Существует ли какая-то профилактика этого заболевания? Про профилактику детского апноэ здесь, конечно, профилактика есть, да, в первую очередь, наверное, главный такой момент, который может быть не хирургический, это избыточный вес, особенно, наверное, это актуально как раз для подростков, да, так же, как у взрослых, избыточный вес является фактором риска апноэ, в том числе фактором риска неэффективности хирургического лечения, например, как удаление аденоидов и миндалин. Да? Все вроде удалили, восстановили просвет, ребенок продолжает проблематично спать. Поэтому контроль веса, да, смотреть, чтобы не было избытка, это такой обязательный метод профилактики. Дальше, наверное, касательно воспалительных заболеваний, которые могут приводить к как раз увеличению аденоидов миндалин, своевременное наблюдение за состоянием органов дыхания у ребенка, использовать возможности консервативного лечения, они тоже есть, для того, чтобы своевременно устранить причину по проблемам с носовым дыханием, например. И считается, что немаловажным является соблюдение гигиены сна, да, проветривание помещения, соблюдение режима, то есть в разряд обструктивного апноэ оно тоже имеет положительное влияние. И, наверное, еще два фактора, которых стоит упомянуть и в детском возрасте, это пассивное курение, оно тоже отрицательно воздействует на дыхательные пути, и гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. В детском возрасте тоже патология, которая требует коррекции, при которой идут иногда рука об руку апноэ и рефлюкс у детей, с тем, что одно может потенцировать второе заболевание. Профилактика рефлюкса тоже важна. Я так понимаю, возвращаясь к аденоидам, что так как это одна из самых распространенных причин, долгий насморк, который не лечит, может быть причиной возникновения аденоидов? Скорее, долгий насморк, который не лечат, является следствием того, что аденоиды есть, они в воспаленном состоянии. У ребенка обычно как раз длительный насморк. То есть это, наоборот, как сигнал? Да. Первый вопрос – это как лечат апноэ? Основным лечением является хирургическое. Да? Основная проблема увеличенной аденоиды миндалин, основная операция направлена на удаление увеличенных аденоидов
или миндалин, либо в совокупности, либо по отдельности. Наверное, в большинстве случаев мы можем получить положительный результат. Если рассматривать альтернативу хирургическому лечению, то говорю, что апноэ есть несколько степеней тяжести, и как раз при легкой степени, когда минимальные эпизоды апноэ, мы можем воспользоваться медикаментозным лечением. Есть такие группы препаратов, как назальные кортикостероиды, которые при длительном использовании, это спрей в нос, могут приводить к уменьшению аденоидов и небных миндалин и таким образом улучшать просвет дыхательных путей, и статистически значимо доказано, что приводит к уменьшению выраженности апноэ. Такие работы есть, доказаны, но желательно все-таки ограничиваться ими, когда мы имеем не очень тяжелое течение болезни. В случаях, когда мы не можем провести по каким-либо причинам операцию, либо есть группа детей, которым уже удалены аденоиды миндалины, или дети с сопутствующими синдромами, например, такая же терапия, как и у взрослых, использование аппарата СИПАП, который позволяет дыхательным путям оставаться в расправленном состоянии в течение сна. Реже, чем у взрослых, гораздо реже, но такая опция тоже есть для лечения у детей. Я бы хотел из вышесказанного сделать вывод, что, друзья, не бойтесь, что обязательно придется что-то вырезать, удалять и так далее. И как выше сказано, есть довольно такие мягкие типы лечения, которые также действенны, поэтому... Но только в легких случаях. А если сразу обратиться, значит, скорее всего, вы еще на легкой стадии, и поэтому не медлить и обратиться к специалисту, скорее всего, все будет довольно просто и не больно. Значит, если загуглить слово апноэ, первое, что выходит, это раздел «Товары», и там есть различные повязки, зажимы, подушки. Что из этого работает? В отношении к детям, я думаю, что к этому даже не стоит просто обращаться. Я так и знал, честное слово. Это, мне кажется, вообще никому не стоит к этому обращаться. Знали. Да, стоит обратиться. Слушай, взрослому, мне кажется, это из серии какого-то издевательства. Я вам серьезно вы попробуйте спать это позиционно зависимо, когда там мячик или что-то там из серии вшивается, который не позволяет тебе занимать положение на спине, когда... это, мне кажется, просто какой-то... Нет, вот тут сейчас появятся картинки из интернета, первые по запросу, там миллион отзывов положительных, мама родная купила, прошло, честное слово, и так далее. И я удивился тому, что существуют такие техники, и в целом, что там спросом, видимо, каким-то минимальным, но пользуются. Они из разряда экспериментов, скажем так. Видимо, сделать все, чтобы не лечиться. Не идти к врачу. Не оперироваться. Злому врачу, который удалит аденоиды. Лицо, судя по всему, целиком. Может ли быть такое, что недолеченное или нелеченное апноэ у детей, оно плавно перерастает в апноэ у взрослых, скажем так? Как-то вопрос уже практически весь ответ содержит, нет? Да, такое может быть. И наш ведущий сомнолог в стране Роман Вячеславович Бузунов часто в своих лекциях делает акцент, что как раз нелеченное апноэ в детстве – это прямая дорога к статусу апноидного взрослого. Почему? Ребенок не дышит, на фоне затруднения дыхания там есть всем известное аденоидное лицо, которое возникает, смещенная назад челюсть, открытый рот. А если еще это человек постепенно с избыточным весом, то, собственно, у него уже анатомические предпосылки к тому, чтобы в взрослом, зрелом возрасте как раз иметь проблемы со сном, проблемы с дыханием. Так что аденоиды у детей – это не только детская проблема, но и потенциально взрослая. Елена, скажите, очень меня интересует такой вопрос. Есть ли какие-то интересные исследования, посвященные апноэ, изучению апноэ у детей, у взрослых, неважно, но в целом какие-то закономерности или случаи интересные? Сейчас все исследования, в основном они тоже западных авторов,
направлены на поиск альтернативы диагностическому методу, как полисомнография. Полисомнография – это сейчас золотой стандарт постановки диагноза апноэ. Какая степень тяжести апноэ, какого типа, центральная или обструктивная. Но это исследование не так широко распространено у нас в клиниках, особенно это касается детей. И проблема эта общемировая, не только нашей страны. Соответственно, исследования идут на пути поиска альтернативы полисомнографии, и среди них такие интересные исследования, да, различных бесконтактных методов, изобретение специальных матрасов, которые, да, оснащены датчиками, которые регистрируют, как человек спит, его положение, сердцебиение, акт дыхания, который по косвенным признакам позволяет как раз регистрировать это апноэ. Исследования чаще на взрослой популяции, отдельные какие-то есть, которые проводятся на детях. Использование более упрощенных вариантов исследований сна. Есть пульсоксиметр, хотя он носит более такой скрининговый характер, поиск различных браслетов в виде часов, да, устройств, которые позволяют регистрировать большее количество датчиков. Вот основные исследования сейчас направлены в эту область. Очень интересно. Во-первых, я слышал, что есть некое устройство, которое слушает, как ты дышишь ночью, и из этого пытается там какую-то информацию вычленить. Это первое. И второе, что я жду, когда в умные часы, там, умные браслеты добавят трекинг сна такой уже более по-взрослому. Во-первых, уже можно, да, там пульсоксиметр уже в каком-то виде существует. В целом сердцебиение тоже можно проверять, и твое положение, там тоже есть гироскоп. Понятное дело, если ты шевельнешься, в каком-то мере это зафиксируется. Так что я жду суперпродвинутый трекинг сна для того, чтобы в том числе обезопасить себя от апноэ, от неувиденного, не обнаруженного апноэ. Новые технологии, они, в принципе... Это очень круто. В любом случае, потом наверняка будут иметь внедрение в медицину обязательно, чтобы... Будем надеяться, что у нас в будущем будет возможности для большего диагностического поиска с этой. Я думаю, это, кстати говоря, ваша, так скажем, миссия тоже, как можно больше создавать инфополя об таких заболеваниях для того, чтобы это стало более востребованным, потому что сейчас, сколько я знаю, там самые ожидаемые технологии – это неинвазивное измерение сахара. Мне кажется, из всего самые перспективные, такие вот бесконтактные, скажем так, доступные методы, вот как альтернатива, по крайней мере, полисомнографии. По крайней мере, для ребенка же что еще важно, да? Большое количество датчиков, чужое место. То есть это тоже может повлиять на качество исследования. Если он спит дома, и у него какой-то просто браслетик на ручке, да, наверное, это более в психологическом плане приемлемо будет. И более качественный получится анализ. Качественный анализ, пока требуется исследование, пока мы достигнем, хотя бы приближенного уровня по результатам к полисомнографии. Первое, что приходит в голову, что многие люди недооценивают апноэ, возможно, у них есть в какой-то из форм апноэ, и они думают, что они могут с ним дальше жить, живу же я сейчас, да, может быть, я не высыпаюсь, но я не высыпаюсь, потому что у меня 500 миллионов причин и так далее и тому подобное, но в большинстве случаев это можно решить не так страшно, не так больно, не так дорого и так далее, и тот бонус, тот плюс к твоему образу жизни, к твоему организму, который ты ощутишь, он очень масштабен. То есть недооценивают люди того плюса, который они получат от избавления от такой, казалось бы, не страшной, казалось бы, незаметной, но при этом очень и очень мешающей нам жить. То есть насколько люди это недооценивают? Как вы думаете? Как прокомментируете вышесказанное? Скажем так, немножечко халатное отношение к своему здоровью, да, наверное, свойственно нашим русским людям.
То есть для себя всегда нет времени, и, ну, как бы, да, ощущение, что я не выспался, я устал, я много работаю, но это закономерное явление, да. Пациенты, которые все-таки приходят на лечение, на операцию, да, после того, как они получают свой результат, они понимают, насколько меняется качество их жизни, что, может быть, им и не нужно спать так долго и так много, но при этом более качественно. Да, просыпаться выспавшимся, полным силы, энергии, да, можно, если устранить такое заболевание, как апноэ. Что говорить о детях, да, ну, для которых сон, ну, как бы это необходимые условия нормального роста, развития, видя просто последствия, к которым может приводить апноэ, да, и буквально сразу после пробуждения, после операции ребенок начинает нормально спать в большинстве случаев, расти, питаться и меняется на глазах. Это действительно Или не после важно. операции, а после небольших инъекций спрея в нос, и ничего страшного, никакой операции не будет. Не надо бояться операции. Не надо бояться вообще. Вообще врачей не надо бояться. Да, вот смотрите, они же очень безобидные. Вот я сижу рядом, смотрите, ничего. Ничего не отрезали. Да, мне еще ничего не вырезали. Возможно, я вроде не храплю, надеюсь. Благодарим вас за прекрасную беседу. Мне кажется, все родители для себя кто-то, наверное, открыл, а кто-то, может быть, поставил какой-то флажок, да, будет следить более внимательно. Поэтому вам спасибо большое. Спасибо. Мы обязательно оставим ваши контакты в описании к этому видео, для того, чтобы люди могли получить консультацию, записаться к вам на прием и так далее и тому подобное, так как это необходимо. И зачастую вот вы принимаете на себя эту миссию по избавлению человечества от болезней. Так что врачи наши супергерои, вы же знаете. Поэтому спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо, Ксения, что пришли к нам помогать, участвовать в нашем проекте. Это был проект «Правильный подход». До новых встреч. У нас будет еще и еще много чего интересного. И наш приглашенный эксперт Латышева Елена, кандидат медицинских наук, врач, Вот видишь. врач, оториноларинголог. Врач, лор.